Все, видишь, открылись. Ну, там морская водичка уже кипят. Да. Они будут Уже сухие. пооткрывались. Вот берем одну Все, такую. сейчас я Вон она, мясо. Сейчас мясо. одну вот взяли. Да. Сейчас вот так вот. Вот одну распечатали. Вторую. Распечатаем. Всё, И вот теперь такая. И вот такой мяско. Там, короче, Мы что-то сливаем. нужно еще выдрать там такое. А чем они живут? А, кстати, вот да, уже они вот сливаем водичку. Кипяток. А запах. Ой-ой-ой.